В скромном жилище, расположенном посреди дремучей чащи, проживал мужчина по имени Егор. Его существование протекало в тишине и уединении, в гармонии с природой. Он находил удовольствие в продолжительных прогулках по лесу, наслаждаясь свежим воздухом и спокойствием. Дни его были размеренными и предсказуемыми, пока однажды вечером не произошло нечто необычное, что в корне изменило привычный ход вещей. Солнце уже начинало свой спуск за горизонт, окутывая землю пеленой тумана, когда Егор услышал непонятный шум у входной двери. Слегка встревоженный, он отворил ее, не имея ни малейшего представления о том, что его ожидает по ту сторону. Зрелище, представшее перед его глазами, поразило его до глубины души. На крыльце стояла медведица, сопровождаемая 3 маленькими медвежатами. Их взгляды выражали неподдельный ужас и страдания, а на израненных телах виднелись следы пережитых невзгод. Егор замер на месте, ошеломленный этим неожиданным визитом. Медведица не предпринимала попыток уйти, словно ожидая помощи от человека. Она стояла в нерешительности, а ее детеныши, дрожа от холода и страха, жались к матери. В этот момент Егор осознал, что столкнулся с чем-то большим, чем просто дикие звери в поисках пропитания. Это было испытание его сострадания и человечности. В этих животных он увидел нечто большее, чем просто представителей фауны. Их беззащитность и отчаяние вызвали в нем глубокое сопереживание. Егор никогда не думал, что ему доведется столкнуться с подобной ситуацией, трогательной и одновременно вызывающей чувство глубокой печали. Это заставило его задуматься о том, как часто люди проходят мимо чужой боли, не замечая тех, кто нуждается в помощи и поддержке, кто так же, как и мы, испытывает страдания. В этот момент боль и страх медвежьего семейства проникли в самое сердце Егора, пробудив в нем желание помочь этим несчастным созданиям. Он понимал, что должен что-то предпринять, чтобы облегчить их страдания и дать им надежду на спасение. Этот случай стал для него настоящим уроком сострадания и ответственности за тех, кто слабее и беззащитнее. Он оказался не просто наблюдателем их несчастья, но и участником их борьбы за выживание. Медвежата были напуганы, однако их мать, медведица, явно ожидала от него какой-то реакции. Этот момент стал для Егора настоящим прозрением, переломным пунктом в его жизни. Невероятно, но именно с этого эпизода зародилась крепкая дружба, связь, превосходящая по своей силе многие человеческие отношения. В этой истории переплелись горе и надежда, боль и, в конечном итоге, чудо, которое они пережили сообща. Егор и представить себе не мог, насколько эта встреча изменит его дальнейшую судьбу. Когда Егор открыл дверь своего дома, он никак не ожидал увидеть на пороге медведицу с 3 медвежатами. В его взгляде читались страх и одновременно беспокойство. Медведица застыла на месте, ее глаза выражали тревогу и мольбу. Малыши, такие беззащитные, как и положено детенышам диких животных, жались друг к другу, дрожа от холода и страха. Егор стоял как парализованный. Это была одна из тех ситуаций, которые невозможно объяснить рационально. Он был потрясен, но инстинкты самосохранения и сострадания взяли верх. Егор понимал, что это не просто случайность. Эти медведи пришли к нему не просто так, они искали помощи, и он был единственным, кто мог им помочь. Медведица осторожно сделала шаг вперед, и Егор почувствовал, как от ее мощного тела исходит волна напряжения. Она не проявляла агрессии, но и не выражала радости от встречи с человеком. В ее позе и взгляде читались подавленность и отчаяние. Создавалось впечатление, что эта медвежья мать прошла через множество испытаний, и теперь, после всех пережитых невзгод, она искала убежище для своих детенышей. Егор осознавал, что нужно действовать быстро и решительно. Он отступил на несколько шагов назад, распахивая дверь шире, приглашая медведей войти в дом. В этот момент он руководствовался не логикой, а глубоким чувством сострадания и ответственности за судьбу этих беззащитных созданий. Он понимал, что принимает на себя непростую задачу, но был готов сделать все возможное, чтобы помочь им. Он понимал, что медведица не переступит порог его дома,
пока не убедится в безопасности для себя и своих детенышей. Егор медленно протянул руку, стараясь успокоить животное, избегая резких движений. Медведица замерла, ее взгляд внимательно следил за каждым жестом Егора. Но ее глаза говорили больше любых слов. Это была немая мольба о помощи, а не угроза. Сердце Егора сжалось от сострадания. Он смотрел на этих животных и понимал, что они не просто заблудились и испугались, но и, как и он сам, были живыми существами, страдающими от одиночества и боли. Медвежата поджимали лапы, прячась за спиной матери, но, несмотря на страх, не отходили от нее ни на шаг. В их глазах Егор видел беспомощность и доверие, свойственное тем, кто не может постоять за себя. В этот момент Егор осознал, что его жизнь, ее течение изменилось навсегда. Он знал, что обязан помочь им, какое-то внутреннее чувство побуждало его взять на себя ответственность за их судьбу. Егор еще раз окинул взглядом их истощенные, израненные тела. Он понимал, что без помощи человека им не выжить. Он принял решение, которое, возможно, не каждый смог бы понять. Но эти животные были здесь, рядом с ним, и теперь их судьба зависела от его действий. Медведица, стоящая на пороге дома Егора, не всегда была такой. Ее звали, к примеру, Агата, и ее жизнь началась в девственных лесах, где природа еще сохраняла свою первозданную чистоту, а деревья возносились к небу могучими исполинами. Когда Агата была маленьким медвежонком, она и ее мать обитали в отдаленном уголке леса, вдали от человеческих поселений. Их жизнь была полна привычных лесных забот, поиска пищи и безопасного убежища. Они жили в гармонии с природой, следуя ее законам и ритмам. Дни сменялись ночами, времена года плавно перетекали одно в другое, а лес щедро дарил им все необходимое для существования. Она знала, что такое настоящая свобода, а ее существование было наполнено гармонией с окружающим миром. Но со временем все изменилось. Вторжение человека, как это часто бывает в животном мире, оставило глубокий след в ее судьбе. Агата не раз пересекалась с людьми, и эти встречи никогда не были мирными. Охотники, лесорубы и разрушение ее лесного дома перевернули ее жизнь. Она потеряла мать еще в юном возрасте и с тех пор была вынуждена бороться за выживание в одиночку. Она научилась избегать людей, скрываться в лесной чаще и полагаться только на собственные силы. Однако однажды, когда Агата уже почти потеряла надежду обрести безопасность и покой, в ее жизни произошли перемены. Она забеременела, и вскоре на свет появились 3 медвежонка. Несмотря на все трудности, она была твердо намерена защитить своих детенышей и вырастить их в мире, который стал для них враждебным и опасным. Первые месяцы материнства были непрерывной борьбой за выживание. Каждое утро Агата отправлялась на поиски пищи для себя и своих малышей. Леса, некогда полные жизни, постепенно пустели. Человек уничтожал все на своем пути. В поисках ресурсов люди вторглись на ее территорию, вырубая деревья, загрязняя реки, лишая ее и ее детей дома и пропитания. Когда медвежата немного подросли, Агата решила, что им необходимо покинуть обжитые места и найти новый дом. Они отправились на запад, в надежде отыскать безопасный уголок, где можно было бы спокойно жить. Но путешествие оказалось гораздо сложнее, чем она предполагала. На их пути встретились непроходимые заросли, бурные реки и другие препятствия. Кроме того, постоянно приходилось быть настороже, опасаясь встречи с человеком или другими хищниками. Агата понимала, что от нее зависит жизнь ее детей, и эта ответственность придавала ей сил преодолевать все трудности. Окружающий мир становился все более враждебным, а присутствие человека все более ощутимым. Один из медвежат заболел и ослаб, и Агата почувствовала, как ее силы тают с каждым днем. В один из особенно тяжелых дней, когда ей с трудом удалось найти немного пищи, Агата поняла, что ее дети на грани гибели, если не получат помощь. В ее душе затеплился слабый огонек надежды. Возможно, где-то поблизости есть человек, способный помочь. Она знала о существовании людей, видела их, но всегда старалась избегать встреч. Теперь же,
когда у нее не оставалось выбора, она почувствовала, что нужно довериться и сделать шаг навстречу неизвестности, несмотря на все свои страхи. И вот, стоя на пороге дома Егора, она нашла того, кто мог стать ее последней надеждой. Егор застыл в дверном проеме, не веря своим глазам. Перед ним стояла медведица с 3 медвежатами, и их взгляды выражали страх и отчаяние. Агата, несмотря на свою дикую природу и внушительные размеры, была прежде всего матерью, отчаянно пытающейся спасти своих детей. Она больше не могла скрывать свою боль, и в ее глазах читалось глубокое переживание за медвежат. Егор чувствовал ее беспокойство и понимал, что ее визит не случайен. Момент, когда он открыл дверь и увидел ее, был полон напряжения. Все его инстинкты кричали об опасности, о необходимости держаться подальше от диких животных, особенно таких крупных и сильных. Но что-то в ее взгляде заставило его почувствовать, что она не представляет угрозы. Это было не просто чувство, а глубокое осознание того, что эта медведица отчаянно нуждается в помощи. Егор отступил назад, чтобы дать ей возможность войти, но не мог отвести глаз от ее медвежат. Они были слабы, больны, едва держались на ногах. Их шерстка была взъерошена, а движения вялыми и неуверенными. Было очевидно, что они нуждаются в немедленной помощи. Егор понимал, что перед ним стоит непростой выбор, но он был готов принять вызов и сделать все возможное, чтобы спасти этих беззащитных созданий. Несмотря на внешнюю силу и решительность, глаза Агаты говорили о глубокой усталости. Каждая мышца ее тела была напряжена, и было видно, что она на грани истощения. Егор не мог оставаться равнодушным к ее страданиям. Медведица сделала несколько неуверенных шагов вперед, но вдруг замерла. Казалось, она понимала, что должна довериться человеку, и этот момент был переломным. Сердце Егора сжималось от тревоги, но он знал, что должен действовать. С замиранием сердца он поднялся и медленно направился к ней. Он чувствовал, что медведица не нападет, но ей нужно было нечто большее, чем просто убежище. Он осторожно протянул руку, пытаясь установить контакт, построить мост доверия. Агата нерешительно качнула головой и отступила на шаг, но затем вернулась, словно понимая, что именно этот человек может помочь. Это был момент, когда все страхи и недоверие растворились, уступив место невидимой связи между человеком и животным. Она доверилась ему, а он, в свою очередь, почувствовал ответственность за ее судьбу и судьбу ее детенышей. Егор открыл для себя, что не всякий страх — это угроза. Иногда страх — это крик о помощи, безмолвное прошение о поддержке. В этот момент он осознал, что между человеком и животным существует глубокая взаимосвязь, которую необходимо ценить и уважать. Он бережно перенес медвежат в дом, стараясь окружить их заботой, как своих собственных детей. Он приготовил им теплое место для отдыха, нашел немного еды и воды. Тот вечер стал началом нового этапа в жизни Егора и Агаты. Они оба, сами того не осознавая, начали исцелять друг друга. Егор обрел новый смысл жизни, а Агата — надежду на будущее для себя и своих детей. Эта необычная история стала свидетельством того, что сострадание и доброта могут преодолеть любые барьеры, даже между человеком и диким зверем. Агата обрела поддержку и защиту, а Егор почувствовал себя частью чего-то большего, чем он мог себе представить. С каждым днем, проведенным в доме Егора, связь между ним и Агатой крепла. Это было не просто взаимное уважение, а нечто гораздо более глубокое, настоящее партнерство, основанное на доверии и взаимопонимании. Агата, несмотря на свою дикую природу, постепенно раскрывалась, проявляя свои чувства, а Егор, в свою очередь, учился понимать ее потребности и сигналы. Медведица часто сидела у двери, устремив взгляд в сторону леса, словно искала там что-то или кого-то. Егор замечал это и понимал, что хотя медведица могла в любой момент вернуться в лес, она предпочитала оставаться рядом, словно ища утешения и безопасности в его доме. Все чаще она прижималась к его ногам, и Егор чувствовал тепло ее огромного, но удивительно мягкого тела.
Это была не просто забота, а искренняя привязанность, выходящая за рамки обычных взаимоотношений человека и животного. Егор понял, что Агата искала не только пищу и кров, но и безопасность, понимание и даже любовь. Она давно разочаровалась в людях, и теперь он стал тем, кто смог доказать ей, что не все люди жестоки и коварны. Когда он нес медвежат к источнику воды или приносил им еду, Агата неотступно следовала за ним, а в ее глазах читалась благодарность. Ее поведение становилось все более спокойным и уверенным. Однако связь между человеком и медведицей стала еще глубже, когда один из медвежат заболел. Это испытание еще больше сблизило их, превратив необычную дружбу в настоящее родство душ. Егор и Агата вместе боролись за жизнь маленького медвежонка, и эта борьба укрепила их связь, сделав ее нерушимой. Егор провел всю ночь у постели больного медвежонка, неотрывно следя за его состоянием. Агата, заметив его беспокойство, подошла и прижалась к его плечу, глядя на него с такой пронзительной интенсивностью, что у Егора сжалось сердце. Она понимала, что он делает все возможное, чтобы спасти ее детеныша. В тот момент Агата была не просто матерью, защищающей своих детей, она стала частью его жизни, его семьи. Медведица все больше доверяла ему. Она позволяла Егору ухаживать за медвежатами, даже когда это было непросто. Она спокойно наблюдала за его действиями, не вмешиваясь, но всегда оставаясь рядом, словно верный страж. Это безграничное доверие тронуло Егора до глубины души. Он не просто заботился о них, он стал частью их жизни, а они, в свою очередь, стали неотъемлемой частью его мира. С каждым днем Егор все яснее осознавал, что его связь с Агатой — это нечто большее, чем просто помощь. Он понимал, что медведица и ее медвежата подарили ему нечто бесценное — чувство ответственности, безусловную любовь и глубокое уважение, которое невозможно было бы получить ни от кого другого. А он, в свою очередь, стал для них не просто человеком, а настоящим другом, защитником и членом семьи. Спустя несколько недель, проведенных в доме Егора, медведица Агата и ее медвежата стали полноправными членами его семьи. Между ними и Егором исчезли все барьеры. Он заботился о них, как о родных детях, а они отвечали ему искренней любовью и преданностью. Дом Егора превратился в уютное логово для медвежьего семейства, где они наконец-то обрели покой и безопасность. Эта необычная история стала ярким примером того, как доброта и сострадание могут объединить самых разных существ, создав крепкую и нерушимую связь. Несмотря на все старания Егора, наступил момент, когда ему пришлось принять одно из самых трудных решений в своей жизни. Однажды утром, собираясь накормить медвежат, он заметил, что Агата ведет себя беспокойно. Она несколько раз подходила к двери, словно прислушиваясь к чему-то в окружающем мире. Егор почувствовал, что что-то не так. Он не мог понять причину ее беспокойства, но сердце его учащенно забилось. Медведица смотрела на него с тревогой, в ее глазах читалось беспокойство, словно она предчувствовала неизбежность расставания. Выйдя из дома, Егор увидел в лесу неподалеку стаю волков. В тот момент Агата поняла, что ее место в дикой природе. Она должна была уйти, чтобы защитить своих детей и обеспечить их выживание. Егор осознал, что время их совместного пребывания подошло к концу. Он не мог удерживать ее силой, понимая, что это было бы неправильно. Когда Агата подошла к нему, он почувствовал, как ее тело напряглось. Он положил руку на ее массивную голову, и в этот миг его сердце наполнилось грустью и благодарностью. Он знал, что, несмотря на боль расставания, это было единственно верное решение. Агата и ее медвежата должны были вернуться в лес, в свою природную среду. Егор глубоко вздохнул, и медведица, словно почувствовав его переживания, бросила на него последний взгляд, полный любви и прощения. Она прижалась к нему своим мощным телом, а медвежата, словно понимая происходящее, подошли к Егору и коснулись его своими маленькими лапками. Слезы навернулись на глаза Егора, когда он осознал, что пришло время отпустить своих друзей. Он проводил их взглядом,
пока они не скрылись в лесной чаще, забрав с собой частичку его сердца. Эта необычная дружба навсегда останется в его памяти, как напоминание о том, что любовь и преданность не знают границ и могут возникнуть даже между человеком и диким зверем. Он знал, что никогда не забудет их, и что они вернулись туда, где их настоящий дом, в лес. Агата и ее медвежата также сохранят память о нем, и, несмотря на свою дикую природу, они стали для него настоящей семьей. Когда медведица с медвежатами скрылась в лесной чаще, Егор остался стоять у порога своего дома, и слезы текли по его щекам. Он знал, что эта встреча навсегда останется в его сердце, а их прощание стало трогательным символом любви и доверия, преодолевших барьеры, возведенные природой. История Егора и Агаты — это не просто рассказ о человеке и медведице. Это урок любви, доверия и взаимной привязанности между человеком и дикой природой, напоминание о том, что мы все связаны невидимыми нитями. Мы все, независимо от нашего местоположения и рода деятельности, можем многому научиться у животных. Их инстинкты, преданность и способность любить нас такими, какие мы есть, дают нам надежду на лучшее, на более добрый и сострадательный мир. Если эта история тронула вас, не оставайтесь равнодушными. Поделитесь ею с друзьями и близкими, потому что она заслуживает того, чтобы ее услышали все. Пусть эта история вдохновит людей открыть свои сердца для животных, ведь каждый из нас может внести свой вклад в их защиту и сохранение. Существует множество способов помочь животным, попавшим в беду, таким как Агата и ее медвежата. Поддержите местные приюты для животных или организации, занимающиеся защитой дикой природы. Даже небольшая помощь может изменить чью-то жизнь. Вы можете стать частью большого движения, целью которого является помощь тем, кто не может защитить себя сам. Мы все можем стать голосом тех, кто не может говорить, и вместе мы сможем сделать мир лучше для всех живых существ. Помните, что будущее нашей планеты зависит от каждого из нас, и даже маленький шаг в сторону добра может привести к большим переменам. Станьте частью этой истории, протяните руку помощи тем, кто нуждается в нашей защите и заботе. Если у вас есть возможность, рассмотрите вариант стать волонтером или сделать пожертвование в фонд защиты животных. Ваша поддержка может изменить не только жизнь одного животного, но и повлиять на судьбу целого вида. Даже небольшая сумма может обеспечить животным необходимую пищу, лекарства и уход. Если вы хотите узнать больше историй, которые вдохновляют и вселяют надежду, подпишитесь на наш канал. Мы всегда рады поделиться с вами новыми, трогательными и вдохновляющими рассказами о животных и людях, которые делают наш мир добрее. Мы рассказываем истории спасения, истории дружбы и истории, которые показывают, насколько важно беречь и защищать окружающую нас природу. Но самое главное, помните, что каждый маленький шаг имеет значение. Каждый поступок, даже самый незначительный на первый взгляд, может оставить след в чьей-то жизни, и вы можете стать тем человеком, который принесет свет и надежду в этот мир. Не забывайте, что даже самый маленький жест доброты способен изменить мир к лучшему. Поделитесь этим видео с друзьями, поддержите организации, занимающиеся защитой животных, и станьте тем, кто будет заботиться о дикой природе, как Егор заботился о медведице Агате и ее медвежатах. Расскажите эту историю своим детям, научите их любить и уважать животных. Вместе мы можем создать мир, где каждое живое существо будет чувствовать себя в безопасности и будет окружено заботой. Вместе мы можем сделать мир лучше для всех существ, которые его населяют. Давайте объединим наши усилия и создадим будущее, где человек и природа будут жить в гармонии и взаимопонимании. Каждый из нас может стать агентом перемен, и вместе мы способны на большее.